Ты спишь и видишь, как живешь в Дубае. Роскошные небоскребы, солнце круглый год, зарплаты в 5 раз выше, чем у нас. Но знаешь что? Без визы тебя туда никто не пустит. И именно поэтому сегодня разберем с тобой все типы виз, и я расскажу про топ-5 лайфхаков, которые сэкономят тебе время, нервы и деньги. Просыпайся. Поехали! Друзья мои, всем привет! Меня зовут Дэнни Ди, и сегодня мы погрузимся в мир уникальных визовых возможностей. Разберем все типы виз и секреты иммиграции в этот удивительный город. Пристегните ремни, будет очень интересно. Дубай – это не только рай для туристов, но и крупнейший хаб для предпринимателей, инвесторов и профессионалов. Но чтобы легально здесь находиться, нужно выбрать правильную визу. Разберем все типы виз и их особенности. Каждая виза имеет свои нюансы, о которых мало кто знает. И именно эти нюансы могут стать твоим преимуществом. В системе визового контроля Арабских Эмиратов существует 6 типов виз. Туристическая виза, рабочая виза, фриланс-виза, инвесторская виза, золотая виза и студенческая виза. Начнем с самого простого. Туристическая виза. Она подходит для краткосрочных поездок с целью отдыха или посещения друзей и родственников. В зависимости от вашей страны, условия получения такой визы могут сильно отличаться. Например, граждане многих стран СНГ могут получать визу по прибытию на срок от 30 дней. Однако рекомендуется уточнить актуальные требования на официальном сайте компании Emirates. Туристическая виза в Объединенные Арабские Эмираты позволяет иностранцам посетить страну на определенный срок без права работы. В 2025 году система получения виз стала более гибкой. Теперь можно продлевать визу, не выезжая из страны, а также оформлять ее самостоятельно онлайн. Итак, важная информация. Срок действия таких виз 30, 60, 90 или 180 дней. Можно ли продлить визу? Да, до 90 дней. Некоторые визы продлеваются до 180 дней. Можно ли сменить на другую визу? Да, в зависимости от статуса. Кто может получить туристическую визу? Граждане стран, которые не входят в список безвизового въезда. Люди, планирующие отдых или бизнес-поездку. Посетители, желающие осмотреть недвижимость перед покупкой. Родственники и друзья резидентов ОАЭ. Граждане России, Беларуси, Украины, Казахстана и большинства стран СНГ могут получить визу по прилету на 30, 60 или 90 дней бесплатно. Ссылку на сайт, где можно посмотреть полный список стран, которым виза не требуется, оставлю в описании под этим видео. Как получить туристическую визу? Переходим к процессу оформления. Через авиакомпанию, через туристическое агентство, через гостиницу, через онлайн-платформы, если требуется самостоятельное оформление. Ссылку на официальные сайты оформления виз смотрите в описании под этим видео. Идем дальше. Что нужно сделать для правильной подачи? Первый шаг. Выбрать способ подачи. Авиакомпания, агентство онлайн. Второй шаг. Подготовить документы. Третий шаг. Оплатить визовый сбор. И четвертый шаг. Получить визу в течение 3-5 рабочих дней. Документы. Какие документы нужны? Обязательно загранпаспорт, срок действия 6 месяцев плюс, фотография паспортного формата, билеты в обе стороны. Дополнительные по запросу. Подтверждение брони отеля. Выписка из банка при длительном пребывании, медицинская страховка. Сколько стоит туристическая виза? 30 дней однократная 350 дирхам, 60 дней однократная 650 дирхам, 90 дней однократная 1000 дирхам и 90 дней многократная 2000 дирхам. Продление визы от 600 дирхам за 30 дней. Цены могут варьироваться в зависимости от способа подачи. Как продлить визу? Можно продлить 2 раза, не выезжая из страны. Способы продления: через онлайн-систему ICP, ссылку найдете в описании, через визовый центр,
через туристическое агентство, срок продления 30-60 дней, стоимость от 600 до 1000 дирхам. Можно ли сменить туристическую визу на рабочую или резидентскую? Да, но через официальные каналы. Рабочая виза, если работодатель подаст заявку в Махре. Фриланс-виза, если оформить лицензию в Фризон. Инвесторская виза при покупке недвижимости. Студенческая виза при зачислении в ВУЗ. Главное подать заявку до окончания туристической визы. И напоследок давайте поговорим об ошибках, которых нужно избегать. Первое. Просроченная виза. Штраф 50 дирхам за каждый день. Второе. Покупка визы у непроверенных агентов. Третье. Работа по туристической визе. Штраф или, скорее всего, сразу депортация. Четвертое. Пренебрежение страховкой. Лечиться в Дубае очень дорого. Туристическая виза в Арабские Эмираты – это удобный способ посетить страну. В 2025 году стало проще продлевать визу и менять ее статус. Идем дальше. Рабочая виза. Если вы планируете работать в Дубае, вам обязательно потребуется рабочая виза. Обычно она оформляется работодателем и действует на протяжении срока вашего трудового контракта. Важно понимать, что смена работодателя может потребовать повторного обновления визы. Убедитесь, что ваш контракт не содержит ограничений на переход к другому работодателю. Так, внимание, рабочая виза 2025 года. Полное руководство. Рабочая виза в Арабских Эмиратах – это вид на жительство, который выдается иностранцам для легального трудоустройства в стране. Она оформляется работодателем и призывает работника к компании. Срок действия 2-3 года. Кто оформляет? Работодатель. Можно ли сменить работодателя? Да, но с соблюдением определенных условий. Включает ли виза ВНЖ? Да, после оформления рабочей визы вы получаете Emirates ID. Кто может получить рабочую визу? Специалисты с высшим образованием, квалифицированные рабочие, типа строительство, транспорт, гостиничный бизнес, обслуживание и так далее. Неквалифицированные рабочие, домашний персонал, разнорабочие и тому подобное. Какие документы нужны от работника? Загранпаспорт, срок действия 6 месяцев плюс. Фотографии паспортного формата, диплом об образовании, заверенный и апостилированный, сертификаты и лицензии, если профессия требует, медицинская страховка, медицинское обследование. Сколько стоит рабочая виза? Виза на 2 года стоит от 5000 дирхам. Виза на 3 года стоит от 7500 дирхам. Кто платит? Обычно все расходы покрывает работодатель. Как получить рабочую визу? Процесс оформления. Шаг 1. Найти работу в Арабских Эмиратах и подписать контракт. Если вы не знаете, как найти работу в Дубае, настоятельно рекомендую вам посмотреть мое видео на эту тему. Шаг 2. Работодатель подает заявку на одобрение в Министерство трудовых ресурсов. Шаг 3. Прохождение медицинского обследования. Шаг 4. Оформление Emirates ID, отпечатки пальцев. Шаг 5. Получение резидентской визы и штамп в паспорт. Можно ли сменить работу? Да, но есть условия. Должен быть истекший или расторгнутый контракт. Новый работодатель должен оформить разрешение на работу. Иногда требуется отработать от 1 до 6 месяцев по условию. Можно ли покинуть компанию раньше срока? Да, но важны штрафы, если контракт не истек. Важные нюансы и ошибки. Ошибка 1. Оформление через серых агентов. Риск потери денег. Ошибка 2. Не проверять условия контракта. Может быть запрет на смену работодателя. Ошибка 3. Работать по туристической визе. Штраф и депортация. Ошибка 4. Не учитывать расходы на страховку. Обязательно для всех работников. Друзья, если вы планируете приехать в Дубай и не хотите тратить время на сложные визовые процессы, у меня для вас есть идеальное решение. Я знаю, как это бывает. Документы, правила, очереди, переживания. Но я нашел компанию, которая это делает все быстро, четко и без стресса. Это компания Easy Consulting. Они помогают оформить любой тип визы. Туристическую, рабочую, фриланс, инвесторскую и даже золотую визу. Вам не нужно ни в чем разбираться. Они все сделают за вас. Почему именно Easy Consulting? Никаких отказов, документы оформляются грамотно с первого раза. Юридическая поддержка, даже если у вас сложный случай, они знают, как его решить. Процесс занимает минимум времени. Прозрачные цены, никаких скрытых платежей. Я знаю этих ребят лично и полностью им доверяю.
Если вы хотите получить визу без лишних забот, просто напишите им на WhatsApp по номеру плюс 971 505 20 70 45. Дубай – это город возможностей, и если вы мечтаете сюда приехать, начать бизнес или просто провести незабываемый отдых, не откладывайте. Оформляйте визу прямо сейчас. Рабочая виза – это основной способ устройства в Арабских Эмиратах. Важно подписывать контракты только с проверенными компаниями, а все документы оформлять через официальные сайты. Следующее у нас идет фриланс-виза. Для независимых профессионалов существует фриланс-виза. Она позволяет легально работать без привязки к конкретному работодателю. Фриланс-виза в Арабских Эмиратах 2025 года – полное руководство. Фриланс-виза – это вид на жительство в Арабских Эмиратах, который дает возможность работать легально без привязки к работодателю. Особенно популярна среди айтишников, дизайнеров, маркетологов, копирайтеров, видеомонтажеров и других специалистов, которые работают удаленно. Срок действия от 1 до 3 лет, доступно во всех Эмиратах. Главное отличие – позволяет работать на международном рынке, открывать счета в Арабских Эмиратах и официально вести фриланс-деятельность. Кто может получить фриланс-визу? Фриланс-виза предназначена для специалистов, работающих в следующих отраслях: медиа и маркетинг, копирайтеры, видеомонтажеры, графические дизайнеры, фотографы, SMM-специалисты, PR-менеджеры, IT и технологии, разработчики ПО, веб-дизайнеры, кибербезопасность, блокчейн, разработчики, аналитики данных, образование и консультации, бизнес-консультанты, тренеры и коучи, преподаватели онлайн-курсов. Требования для получения фриланс-визы: минимальный доход от $820, опыт работы от 2 лет, возраст от 18 лет, образование, диплом и портфолио. Какие документы нужны? Загранпаспорт, срок действия 6 месяцев плюс, действующая виза, если уже в Арабских Эмиратах, Emirates ID, если есть медицинская страховка, медицинское обследование. Какие документы нужны для подтверждения фриланс-деятельности? Резюме, диплом, портфолио для дизайнеров, маркетологов и видеомонтажеров, сертификаты, если есть, контракты или рекомендационные письма от клиентов. Для банковского счета и налоговой отчетности: выписка с банковского счета за последние 3-6 месяцев, контракты с клиентами, если есть. Где получить фриланс-визу? Лучшие фри-зоны: Дубай, Dubai Free Zones, Go Freelance от T-Com, лучшие программы для фрилансеров, Dubai Media City для медиа и маркетинга, Dubai International City для IT-специалистов, Абу-Даби 2454 для медиа-специалистов, Шарджа Шрамс Free Zone, выгодные условия для SMM и Digital, Рас-эль-Хайма Ракес, самый дешевый вариант для старта. Сколько стоит фриланс-виза в Арабских Эмиратах? Фриланс-лицензия на 1-3 года стоит от 5500 дирхам до 15 тысяч. Как подать заявку? Через онлайн-официальные сайты. Все ссылки на официальные сайты оставлю в описании под этим видео. Шаги подачи заявки. Первое. Выбрать фри-зон, где дешевле и удобнее работать. Второе. Зарегистрироваться и подать заявку. Оплатить фриланс-лицензию. Четвертое. Пройти медицинское обследование. Пятое. Получить Emirates ID. Преимущества фриланс-визы в Арабских Эмиратах. Легальная удаленная работа в Эмиратах. Доступ к банковским услугам и кредитам. Можно работать с международными клиентами. Возможность продлевать визу на 2-3 года. Дешевле, чем открыть компанию. Фриланс-виза в Арабских Эмиратах. Это идеальный вариант для специалистов, работающих удаленно. Это легальный способ жить и зарабатывать в Дубае или в другом Эмирате без привязки к работодателю. Инвесторская виза. Если вы планируете инвестировать в экономику Арабских Эмиратов, например, через покупку недвижимости, вы можете получить инвесторскую визу. Она позволяет вести бизнес, открывать счета в банках и проживать в Эмиратах на легальной основе. Виды инвесторских виз в Арабские Эмираты. Первое. Визы для инвесторов в бизнес на 2 года. Для владельцев компании в Арабских Эмиратах требуется зарегистрированная компания во фризон или на материковой части Мейдленд. Минимальный уставной капитал от 50 тысяч дирхам. Второе. Визы для инвесторов в недвижимость.
от 2 до 5 лет. Для владельцев недвижимости стоимостью от 750 тысяч дирхам. Можно оформить ипотеку, если личные инвестиции не менее 50% от стоимости. Третье. Золотая виза инвестора на 10 лет. Для владельцев бизнеса с оборотом от 1 миллиона дирхам или инвесторов в недвижимость от 2 миллионов дирхам. Позволяет спонсировать семью и сотрудников. Какие документы нужны? Общие документы. Загранпаспорт, срок действия 6 месяцев плюс. Действующая виза, если вы уже находитесь в Арабских Эмиратах. Emirates ID, если есть. Медицинская страховка, медицинское обследование. Для инвесторов в бизнес. Бизнес-лицензия, уставные документы компании, подтверждение уставного капитала, бухгалтерская отчетность, если компания уже работает. Для инвесторов в недвижимость. Договор купли-продажи, выписка из Дубайского земельного департамента, подтверждение оплаты 50% от стоимости. Сколько стоит оформление? Госпошлины 4-500 тысяч дирхам, медицинское обследование 1000 дирхам, Emirates ID от 1000 до 2500 дирхам, медицинская страховка 5-15 тысяч дирхам в год. Как подать заявку на инвесторскую визу? Онлайн через официальные сервисы. Ссылку на все сервисы оставлю в описании под этим видео. Преимущества инвесторской визы. Долгосрочное проживание в Арабских Эмиратах от 2 до 10 лет. Право на 100% владения бизнесом или недвижимостью. Спонсорство членов семьи, супруги и детей. Открытие банковского счета или получение кредитов. Право работать и вести бизнес в Арабских Эмиратах. Инвесторская виза – это долгосрочный вид на жительство, который выдается предпринимателям, владельцам бизнеса и инвесторам в недвижимость. Она дает возможность развивать бизнес, инвестировать и жить в одной из самых прекрасных стран мира. Золотая виза – это долгосрочный вид на жительство, предоставляющий выдающимся специалистам, инвесторам и талантам. Только в 2024 году было выдано больше 160 тысяч золотых виз, что свидетельствует о растущем интересе к такой программе. Золотая виза в Арабские Эмираты 2025 год. Полный гайд. Поехали. Срок действия такой визы 10 лет с возможностью продления. Доступна во всех Эмиратах. Отличие от обычных виз. Не требует спонсорства, позволяет жить, работать и владеть бизнесом в Арабских Эмиратах. Кто может получить золотую визу? Категория заявителей. Инвесторы в недвижимость, бизнес, фонды. Предприниматели, стартапы, владельцы успешных бизнесов. Высококвалифицированные специалисты. Медицина, наука, IT, инженерия. Выдающиеся таланты, искусство, спорт, культура. Отличные студенты и выпускники топ-университетов. Гуманитарные работники и инноваторы. Требования для получения золотой визы. Инвесторы в недвижимость. Покупка недвижимостью стоимостью от 2 миллионов дирхам. Можно оформить ипотеку, если сумма личных инвестиций не менее 1 миллиона дирхам. Покупка может быть в любом Эмирате. Все ссылки для подачи заявки оставлю в описании под этим видео. Следующее. Владельцы бизнесов и стартапов. Владение бизнесом в Арабских Эмиратах с годовым оборотом не менее 1 миллиона дирхам. Стартапы в приоритетных секторах IE, IT, медицина, технологии. Участие в бизнес-акселератах и программах поддержки от Арабских Эмиратов. Все ссылки на подачу заявок вы найдете в описании под этим видео. Идем дальше. Высококвалифицированные специалисты. Высшее образование, магистр и так далее. Оклад от 30 тысяч дирхам в месяц. Должность в сертифицированной компании Арабских Эмиратов. Следующее. Выдающиеся студенты и выпускники. Средний балл выше 95% в школе. Окончание топ-университета Арабских Эмиратов или мира. Дальше у нас идут творческие и спортивные таланты. Подтвержденные достижения, государственные награды, международные премии. Поддержка от официальных органов Арабских Эмиратов. Все ссылки для подачи заявки вы найдете в описании под этим видео. Какие документы нужны? Общие документы. Загранпаспорт, срок действия 6 месяцев плюс. Действующая виза, если вы уже находитесь в Арабских Эмиратах. Emirates ID, если есть. Медицинская страховка, медицинское обследование.
Дополнительно по категориям: инвесторы, документы о владении недвижимостью, выписка из банка, специалисты, диплом, трудовой контракт, подтвержденные зарплаты. Студенты, академическая справка, письмо от университета. Сколько стоит оформление? Госпошлина от 4 до 400-500 дирхам, медицинское обследование от 700 до 1000 дирхам, Emirates ID от 1000 до 2000 дирхам, медицинская страховка от 5 до 15 тысяч дирхам в год. Ну что ж, переходим к преимуществу золотой визы. Нет привязки к работодателю. Право на 100% владением бизнесом. Спонсорство членов семьи. Супруга, дети. Долгосрочный ВНЖ на 10 лет. Нет необходимости постоянно находиться в Арабских Эмиратах. Золотая виза – это идеальный вариант для инвесторов, предпринимателей и талантливых специалистов. Она дает свободу жизни, работы и ведению бизнеса без привязки к спонсору в Арабских Эмиратах. Студенческая виза – это виза для тех, кто планирует получить образование в Арабских Эмиратах. Она выдается на период обучения и может быть продлена при необходимости. Важно подготовить все необходимые документы и быть готовым к требованию учебного заведения. Как подать заявление на студенческую визу? Вариант первый. Через университет. Большинство университетов в Арабских Эмиратах подают заявки на студенческую визу для своих студентов. Университет действует как спонсор и отвечает за процесс. Вариант второй. Через родителей. Для студентов до 25 лет. Если один из родителей имеет резидентскую визу Арабских Эмират, он может подать заявление на студенческую визу для ребенка. Где подать заявку? Через Федеральное управление идентичности и гражданства, через Генеральное управление резидентства и иностранных дел Дубая. Все ссылки оставлю в описании под этим видео. Какие документы нужны для того, чтобы подать на студенческую визу? Обязательные документы. Действующий загранпаспорт, срок действия не менее 6 месяцев. Письмо о зачислении из университета. Фотографии паспортного формата. Подтверждение оплаты учебных сборов. Копия предыдущих образовательных документов. Это аттестат или диплом. Медицинская страховка, покрывающая все обучение. Медицинская справка после обследования в Арабских Эмиратах. Дополнительные документы, если спонсор – родитель. Копия визы родителя, доказательство финансовой состоятельности. Сколько стоит студенческая виза? Стоимость зависит от университета и Эмирата, но в среднем подача заявления от 3 до 5 тысяч дирхам. Медицинский осмотр от 700 до 1000 дирхам. Emirates ID на 1 год 370-400 дирхам. Медицинская страховка от 2000 до 5000 дирхам в год. Можно ли работать со студенческой визой? Да, но только если университет дает разрешение. Разрешается стажировка и работа на неполный рабочий день, 20 часов в неделю. Полный список разрешенных вакансий можно найти на сайте Министерства человеческих ресурсов Арабских Эмират. Ссылку оставлю в описании под этим видео. А теперь самое важное – лайфхаки и советы, которые помогут вам избежать типичных ошибок. Лайфхак первый. Туристическую визу можно продлить онлайн через ICP, не выезжая из страны. Это удобно, если вы решили остаться в Дубае подольше, но еще не определились с долгосрочными планами. Лайфхак второй. Если вы хотите оформить фриланс-визу, но у вас нет клиентов, не проблема. Главное показать, что вы эксперт. Для этого достаточно собрать портфолио и заключить контракт с фиктивным клиентом, например, со знакомым, который нанимает вас на проект. Лайфхак номер 3. Рабочая виза. Внимательно проверяйте контракты. Некоторые работодатели включают в договор запрет на смену работы, бан на переход, что может усложнить вашу карьеру. Лайфхак номер 4. Если вы планируете открыть бизнес, выгоднее всего зарегистрировать компанию в Мейдленд. Это даст вам больше свободы и права на инвесторскую визу. Лайфхак номер 5. В Арабских Эмиратах есть уникальная программа для удаленных сотрудников. Если у вас уже есть удаленная работа с зарплатой от $3500 в месяц, вы можете оформить визу на год и легально жить в Дубае. Лайфхак номер 6. Оформление визы во фри-зон позволяет сэкономить на налогах. Лайфхак номер 7.
Дубай представляет цифровую платформу Salama, разработанную для оптимизации процесса продления резидентских виз. Эта система внедрена генеральным директором по вопросам резидентства и международным связям, демонстрирует значительное ускорение времени, требуемого для обновления виз. Система автоматически распознает данные пользователя при входе в систему, отображает текущий статус визы и срок ее действия, а затем быстро обрабатывает запрос на продление выбора предпочтительной длительности нового периода. Такая эффективность достигается благодаря внедрению алгоритмов искусственного интеллекта, который осуществляет верификацию документов почти мгновенно. Даже самые подготовленные люди могут столкнуться с трудностями. Вот топ-3 ошибок, которых следует избежать. Ошибка первая и часто встречаемая – оформление визы через неправильное агентство. Многие предлагают супервыгодные условия, но в итоге люди теряют деньги и получают запрет на въезд. Вторая ошибка, которая встречается тоже достаточно часто – приезд по туристической визе с надеждой найти работу на месте. Многие не знают, что туристам нельзя официально устраиваться на работу, и в случае нарушений можно получить штраф и депортацию. И всеми любимая ошибка номер 3 – пренебрежение медицинской страховкой. В Арабских Эмиратах медицинские услуги очень дорогие, а без страховки даже простые посещения врача может стоить сотни долларов. Ну что, мой друг, теперь ты знаешь все о визах в Дубай. Не забудь подписаться, чтобы не пропустить следующие видео. Если у тебя остались вопросы, пиши их в комментариях. На этом все. До встречи. Пока.